Здравствуй, дорогой зритель! Это видео, по моему мнению, будет одним из самых интересных, особенно в канун Пасхи. Хочу показать вам 6 самых простых и безумно красивых способов покраски яиц, которые вы сможете сделать даже с детками. Первый способ. Нам понадобится самый обычный столовый уксус, у меня 9%, вода, пищевой краситель, уже отваренные и тщательно вымытые яйца, марля либо бинт, пергаментная бумага, ножницы и нитка. Заливаем красители горячей водой. Пока они будут растворяться, я мелко нарезаю пергаментную бумагу в произвольном порядке. Сначала полосочками, а затем уже меленько в тарелку. Вот такие разнообразные кусочки у меня получились. Застелите чем-то стол, чтобы не запачкать его. Перемешиваем красители и добавляем по 2 столовые ложки уксуса в каждый цвет. За основу берем светлый цвет. Я решила, что это будет желтый. И окунаю в него яйца на пару минут. Достаем и даем стечь. Берем марлю, либо же можно бинт. Складываем вдвое, обсыпаем яйцо бумажками и заворачиваем. Завязываем ниткой и окунаем в следующий краситель. Оставляем на 5 минут. Если хотите более насыщенный и темный цвет, оставляйте на 10 минут. То же самое проделываем с остальными. Достаем яйца, берем тарелку с водой, снимаем все лишнее и промываем в холодной воде. Просушиваем и натираем подсолнечным маслом для того, чтобы усилить эффект и придать блеска. Вот такой результат у меня получился. При желании вы можете заменить пергаментную бумагу на луковую шелуху. И можно использовать как желтый, так и шелуху с красного лука. Отваривайте в таком же виде, добавив в кастрюлю краситель. Второй способ. Мне понадобятся все те же красители и бумажные полотенца, которыми я буду обсушивать яйца. Аккуратно пальчиками опускаем одну сторону яйца в краситель. Держим пару минут, обсушиваем и опускаем другой стороной в другой краситель. Затем третий, четвертый и так далее, пока не закрасится все яйцо. Вот такой результат у меня получился. Так сказать, геометрически правильная крашенка. Третий способ. Для него мне понадобятся простые тонкие салфетки, ушные палочки и все те же красители. Берем яйцо и обволакиваем его салфеткой. Я буду экспериментировать и сейчас попробую завязать ниткой. Берем палочку, макаем в краситель, а затем на салфетку. Делаем это в произвольном порядке. Заполняем все пространство и немного прижимаем, но не сильно. Второе яйцо я решила не обвязывать ниткой, а попробовать так, оторвав лишнее. Посмотрим, что получится. На третьем яйце я сделала все то же самое, но не отрывала лишнюю салфетку, а сделала еще несколько складок. Ну и с четвертым все то же самое. Оставляю на 10 минут, чтобы цвет впитался в скорлупу, и через время снимаем салфетки. Посмотрите, какие они получаются, просто волшебные. Кстати говоря, хочу сделать вывод. Ниткой можно не завязывать и не отрывать лишнее. Чем больше складочек, тем красивее узор.
А вот это, посмотрите, просто вау получилось. Очень круто. Ну что ж, четвертый способ. Нам понадобится изолента, ножницы и все те же красители. Изоленту нарезаем на треугольнички или на любые другие формы, которые вам угодно. Окунаем яйца в первый цвет. Через 5 минут достаем, обсушиваем и наклеиваем треугольнички в хаотическом порядке. Плотно прижимаем, чтобы не было зазоров. И опускаем в следующий цвет на 10 минут. По истечению времени достаем, обсушиваем и снимаем изоленту. Протираем маслом и в результате получаем вот такую красоту. Между всем прочим, хочу добавить, для покраски яиц не обязательно использовать и покупать пищевые красители. Вы можете заменить их на зеленку, йод, фукарцин, куркуму, свеклу и синюю капусту. Если вам интересно, как использовать натуральные красители в других изделиях, напишите об этом в комментариях, и я обязательно сниму подробное видео. Пятый способ. Для него мне понадобится нитка, либо резинки, ушные палочки и плотные бумажные полотенца. Заворачиваем яйца острой стороной вверх. Прижимаем для того, чтобы загладить складки, и проворачиваем сверху. Затем завязываем ниткой. В этот раз я буду использовать всего 3 цвета. И применяю ту же методику, что и в третьем способе. Еще хочу добавить, что чем больше складочки, тем будет выразительнее узор. Оставляем их на 10 минут в спокойствии, а по прошествии времени снимаем салфетки, смазываем маслом и наслаждаемся результатом. Этот вариант один из моих любимых. Такой рисунок у меня ассоциируется с драконьими яйцами. Выглядит просто очень круто. Советую обязательно вам его попробовать. И, наконец, приступим к последнему, шестому способу. Для него мне понадобится губка с жесткой стороной и уксус. Я буду использовать всего 2 цвета. Окунаю яйца в краситель, при этом добавив в него еще по 2 столовые ложки уксуса и оставляю на 15 минут. Расскажу вам, что происходит. Из-за большой концентрации уксуса яичная скорлупа вступает в реакцию и начинает интенсивно пузыриться. При этом уксус ее разъедает. Через 5 минут я достаю яйца и жесткой стороной губки плотно прижимаю. При этом часть скорлупы отделяется и остается на губке. Создается очень красивый узор и достаточно фактурная поверхность. Даем им полностью высохнуть самостоятельно и затем натираем маслом. И я еще немного добавлю золота с серебром на некоторые яйца для усиливания эффекта. Вот такое волшебство у меня получилось. До безумия красиво, даже залипательно. Как на меня, так этот способ, самый простой и ленивый. Не бойтесь, экспериментируйте, и у вас все получится. Надеюсь, мое видео было для вас интересным и, что самое главное, полезным. Если понравилось, нажимайте пальчики вверх. Если любите готовить так же, как и я, подписывайтесь
и нажимайте колокольчик, чтобы ничего не пропустить. Я от всей души поздравляю вас с наступающим праздником Светлой Пасхи! Готовьте с любовью!